Джерри Крафт. И смотрите, так, я тут чуть развился. Вот моя бронька здесь хорошая очень. Ой, очень. Да, слишком, смотрите. Вот это такая фигня, мы поняли. Так, я пока только 3-й уровень, я не могу никого убить. Так, и смотрите, если что, подскажите мне. Так, битпак 50. У вас недостаточно прав на данные регионы. А как покупать его? На покупка на сайте 250 рублей. Джетпак 250 рублей. Я прибавляю. Ефай, да ну нафиг. Так, сейчас мы короче напишем нашим друзьям, как. Я, конечно, не знаю. Как купить джекпак? Ну вот, как купить джекпак? Сейчас должны ответить, в принципе, как я знаю. Как я знаю. Так, ну отвечайте уже. Так, я пока что пойду, потушаюсь. Надо 500 монет, чтобы мне это дофига было. Давай, убей меня. Черт, мышка, what the fuck. А ладно, пофиг. Так, написал мне, как купить джекпак. Не знаю. Ладно, пофиг. Давайте пробегусь, может быть даже его не найдем. Напишите в комментах. Если можно его найти, тогда я найду, если получится. То напишите, пожалуйста. Буду вам очень благодарен. Так, сейчас бегу. 15 секунд прошло? Нет. 3 секунды сейчас. Подождите, он увидит лут. Все. Я, как говоря, ждал. Вот я лось. Я прав? Прав. Видите ли зрители правы? Правы. Что выйти надо? А, вот. Надо. Если что, заходите на Кристалликс. Он вообще мало весит. Могу даже сказать, сколько. Так, блин, что такое жирный? Даже в дверь не могу протиснуться. Вообще, пистолет, офигеть. У меня там есть, конечно, дробовик, он тоже нормальный. Ну, для меня пока что. А так, это если что, когда у меня будет когда я могу выбрать, вообще дробовик. Я смогу выбрать классы, вы скажите мне, и я выберу, а так я без вас не выберу. Говорите мне. В комментах говорите. Так. Что, заходим? Что здесь? Как где, что? Ящик. Ничего. Так, вы должны дождаться 24 секунды. И что? 16 секунд. 12 секунд. Ну, давайте подождем. Так, сейчас, я посмотрю на добавить патроны. Есть. Нормально. Это как перезаряжать, мне интересно? А, для дробовика, как я понял, не нужны патроны, а для пистолета нужны. Какую там дело. Большое. И 29 минут, прежде чем вы увидите новую. Тоже, ладно, пошлите другим сундукам. Сейчас я попытаюсь найти. Ля-ля-ля-ля-ля, я веселая Машка. Ля-ля-ля-ля-ля, я веселая Машка. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Офигенно. Офигенно просто. О, мама. Вот так вот. Офигеть, у меня снайпа. Снайпа. Так, ну давайте не... Ой, ну давайте нечего. Что там такого в этом? 60 секунд, а дробь что ли давать? А мне это что там? Капец, я уже столько оружия понаходила офигенно. Ну для меня офигенно. Просто охренеть. О, еще, вот, сундук, картоха, да. Мы нашли картоху, мы ее сломаем, все. Так, где там? Вот еще сундук. И главное сейчас в сундуке обшарить, пока у меня 3-й уровень. What the fuck? Почему? Вот курицей открыть? Нет. Нет, этим? Нет. Опча. Меня выкинул.
Меня вообще сейчас просто все жестко лагает. Почему-то. Почему? Так, это кристаллик. Меня сейчас почему-то жутко лагает. Так, вот компас выбираем. Star Wars. Заходим. Если захотите, я еще одни мини-геймы сыграю. Но пока что мы сыграем Star Wars. Потому что он мне так понравился. И я посмотрел просто одного чела канал и вот. Ой, скоро у меня будет 4 уровень, но я смогу его сделать. Ну, за деньги купить, ну так сказать. И я его пока что покупать не буду. Мне надо очень хорошо развиться. Надо очень хорошо не развиться. Это. Ладно. Если вы это видео смотрите, то вы офигенные люди. Так, надо поставить лайк. Давай ставь лайк. Я вижу, как ты хаваешь. Давай ставь лайк, а не хавай. Слышь, жирным станешь. Давай лайк ставь. Я вообще буду. Слышь, лайк ставь, а. Пускай лайк. Слышь, без лайка никуда. Ну, ты плохой человек. Без лайка нельзя никуда. Вау. Меня понял. А все равно лайки деньги не дают. Ага. Ну, все равно лайки. Чем больше лайков, тем больше видео. 1 лайк. Нет. Давайте наберем, не знаю, там хотя бы там 5 лайков, и все будет нормально. 5 лайков. Всего лишь какие-то 5 лайков. Это, я думаю, для всех легко поставить просто 5 лайков. Легко просто. Ладно. Сундучков нету? Нету. Ты наш не найдешь. Вот, нашел. Видишь? А вот я тебя нашел. Сундук еда. Ёперный, поперный. Вот мне так дома, а? Такие кафешечки всякие. Так, походим мы здесь. Походим мы здесь, вот здесь. Оп, что мы нашли? Офигенную мы броничку. Ой, броничку. Хавочку нашли. Хавочку нашли. Хавчик. Мы за хавчик. Так, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Где-то здесь сундук, а его здесь нет. Твою дивизию. А нет, вот он сундук, раз. Он его зашаривал уже, по-моему, так. Не лагай, мама. Дивизию, лагаешь. Так, ладно. Давайте напишем РТП. Р. Надо сказать, what the fuck? РТП. Все. Вот РТП. Мы куда РТП шли, все уже здесь был. Тут напишем спавн. И ждем 6 секунд. Я не знаю, почему будет привычно. Теперь все ситки будут получать 5 каждые 20 секунд. Ситки. Я за ситков стану. Просто смотрите, какие ситки способности. Мумия и высасывание жизни. А у этих как джедаев, отталкивание и телекинез. Мне вот это нравится. А у каждого прыжок. У каждых людей. Набу, Ляля Космос, Камино, Мустафар и Корусант. Корусант! Ладно. Да что это вот эта вот дурочка? Что она делает? Вот что ты делаешь? Что ты делаешь? Так, группа YouTube продается от 10 тысяч подписчиков. Люди. Ну почему так много? Мне хотя бы 5 подписчиков надо, чтобы уже как-нибудь. Так, скрипт премиум и кит спонсор, кит VIP плюс. Давайте попробуем. Кит VIP. Вот должна быть разрешение свип. Ой, да мастер или что? Нет. Мастер? Нет, не мастер. Показалось. Ладно, друзья, на этом будем заканчивать. С вами был Димас и Skywars. Всем пока.